Скрипит сверчок, мешает спать, а в голове пустые мысли. Друзей ушедших вспоминать, и настроение сразу скислое. Взрослеем мы, стареет мать, отцы во двор выходят с тростью. Тут начинаем понимать, что жизнь отмерили нам горстью. Не стоит сверху ждать щедрот, чуть больше или же поменьше. Не разевай халявы рот, вперед идет всегда сильнейший. Пока скрипит усатый друг, есть время оценить былое. Нам осмотреться бы вокруг, чтобы хорошее, не злое. Прожить отмеренное так, чтобы не стыдно было детям. Заветом бабушкиным в такт, родителей своих советом. Скрипит сверчок, мешает спать. Теперь о будущем все думы. Что нам от ночи ожидать? Ведь жизнь, друзья, не так угрюма.